От пациента – плохой сон, шум в ушах, низкая работоспособность и другие. Консультативное заключение по представленным КТ-томограммам пациента 49 лет, дата исследования 27 декабря 2023 года. Область исследования – КТ-ангиография брахиоцефальных артерий при компьютерно-томографической ангиографии брахиоцефальных артерий, дефектов контрастирования сосудистого русла не выявлено. Стенки артерий уплотнены, визуализируются немногочисленные кальцифицированные, гемодинамически незначимые атеросклеротические бляшки. Получено изображение экстракраниальных сосудов, дуги аорты, брахиоцефального ствола, позвоночных, общих сонных, наружных и внутренних сонных артерий. Просветы сосудов равномерные, кровоток симметричный, проходимость экстракраниальных сосудов сохранена на всем видимом их протяжении. Участков с патологическим кровотоком не выявлено. Ток крови по сегментам V1, V2, V3 обеих позвоночных артерий симметричен, удовлетворительный. Экстракраниальный отдел внутренних сонных артерий диаметром справа и слева до 3,5 мм. В интракраниальных сегментах диаметр артерий до 4 мм. Передние мозговые артерии сформированы типично, диаметром до 1,4 мм с обеих сторон. Передняя соединительная артерия прослеживается на всем протяжении. Средние мозговые артерии диаметром по 2,1 мм отходят типично от внутренних сонных артерий с каждой стороны и образуют нормальные инсулярные петли. Правые и левые задние соединительные артерии также прослеживаются, мелкого калибра. Задние мозговые артерии отходят типично от основной артерии диаметром по 2 мм. Позвоночные артерии в сегменте V4 минимально асимметричны и с больше, чем D. Дислокации сосудов, патологической извитости, артериальных аневризм, артериовенозных мальформаций, окклюзий не выявлено. Дефектов контрастирования венозных синусов головного мозга не определяется. С обеих сторон сформированы незамкнутые аномалии Киммерли. Заключение: КТ-картина атеросклероза брахиоцефальных артерий, асимметрии ПА, S больше, чем D, двухсторонней незамкнутой аномалии Киммерли. Рекомендована консультация невролога. 17 января 2024 года. Доцент КМН Котов, МА. Заключение не является окончательным диагнозом и должно оцениваться лечащим врачом вместе с результатами других исследований и клиническими данными. Комментарий врача-рентгенолога. Есть минимальные проявления атеросклероза артерий шеи и головы, но каких-то значимых стенозов или аневризм сосудов нет. Несколько асимметричны позвоночные артерии, также с обеих сторон есть незамкнутая аномалия Киммерли. Тут нужно помнить, это может снижать кровоток по ним. Вам имеет смысл показаться неврологу.